спасибо за этот прекрасный прием, друзья. Скажите аф-аф-аф. Скажите Куин. Ребята, послушайте меня! Акулы ждут нас там. Ну что, какой план? Я сделаю так, чтобы нам не пришлось никого терять. О, кто не спрятался, я не виноват! Нам предстоит битва с огромной армией акул. А можно вопросик? Как нам сражаться с акулами? Это нужно, чтобы выполнить любую миссию. Фотка? Нет! Команда бойцов. Вы должны быть сильными. Шевелим ластами. Сдаетесь, салаги? Никак нет, сэр! Хотя звучит заманчиво. Кто из вас достаточно отважен, глуп и безумен, чтобы драться? Ну что, попались, сладенькие? Захлопнись! Почему все время в глаз? Ешьте столько котиков, до скольких досчитаете. 7 котиков! Тревога! Акулы окружили тюленей остров! Пошел, пошел! К бою! Заберем с собой несколько акул. Все за мной! Разделиться! Супервращение! Ну и запашок тут у тебя! Мы вместе сотрем эту наглую улыбочку с твоего лица. Команда котиков. Акулы вот здесь. Тут маленький акуленок. Кажется, он очень-очень злой. Еще акулы! Ладно, все ясно.